Что такое инвестремонт для аренды? На видео наш последний завершенный ремонт. Квартира в новостройке без отделки. Сделали дизайн-проект и выполнили качественный ремонт. А именно, заменили отопление от застройщика, сделали шумо- и гидроизоляцию, стены готовили под лампой Лосева, также не забыли про датчики протечки и водонагреватель. В ванной комнате сделали теплый пол, в квартире уложили кварцвинил. Вся мебель выполнена на заказ, вся чистовая сантехника фирмы Гроя, вся бытовая техника от Горенья. Богатое разнообразие сценариев освещения, финальное декорирование, клининг и профессиональная фотосессия. На все ушло 3 месяца и 3 миллиона рублей. Инвестремонт может быть качественным.